Здравствуйте, уважаемые телезрители! В студии Арифа Кабба мы вновь собрали для вас самые важные события и тенденции вокруг Абхазии. Все, что актуально на данный момент, что касается нас прямо или косвенно, или влияет на имидж республики. Итак, начнем. Довольно интересным и бесспорно важным событием прошлой недели стало поднятие вопроса открытия прямого морского сообщения между Турцией и Абхазией в рамках форума Организации Объединенных Наций по вопросам меньшинств. Эти вопросы подняли в своих выступлениях генеральный секретарь Федерации Кавказских культурных центров Сельчук Улуташ и представитель Кавказского культурного центра в Стамбуле Эльчин Башол, которые выступили с докладами о существующих проблемах, с которыми сталкиваются абхазы и черкесы. Одними из главных тезисов были признание независимости Абхазии и восстановление морского сообщения с Турцией. Так, в своем выступлении Сельчук Улуташ отметил, что выступает на форуме как представитель Федерации Кавказских ассоциаций в Турции, а также как член черкесской общины, и высказал намерение обратить внимание на, цитата, «дискриминацию и неравенство, возникающие из-за правовых подходов и правоприменения в Турции, где черкесы и абхазы проживают как меньшинство, и в Российской Федерации, где они составляют меньшинство на своей родине». Мы ожидаем, отметил Улуташ, что международное сообщество прислушается к таким неуслышанным и долгое время игнорируемым меньшинствам, как мы. Подробно описав трагедию черкесов и абхазов, которой они подверглись в результате Кавказской войны и ее последствий, он перешел к делам сегодняшним и обратил внимание аудитории на то, что, цитата, «сегодня наши языки уже находятся под угрозой исчезновения. Наши культуры в основном ассимилированы в Турции и в Российской Федерации». Подробно остановившись на проблеме языков, находящихся на грани исчезновения, касательно Абхазии, он, обращаясь с трибуны форума, сказал, что касается Абхазии, то она является де-факто независимой страной с момента окончания войны 1992-1993 годов, однако международное сообщество оставило Абхазию в одиночестве в этом вопросе, изолировало ее на 2 десятилетия, нарушив международные законы о государственном признании, применив двойные стандарты. Конец цитаты. В рекомендациях для решения существующих проблем Улуташ, разделив их на те, что нужно сделать в самой Турции, для Турции и в России, среди множества других указал такие, как мобилизировать органы ООН и другие международные организации, работающие в области прав меньшинств, для более эффективного выполнения своих основных функций, а также признать независимость Абхазии и принять и обеспечить соблюдение законодательства, обеспечивающего защиту самобытности, культуры и родного языка всех меньшинств, включая черкесов и абхазов, и другие меры. Далее слово было предоставлено представителю Кавказского культурного центра в Стамбуле Эльчин Башол, которая в начале своего выступления отметила, что представляет абхазов в Турции от имени Кавказского культурного центра в Стамбуле. В своей речи она подчеркнула, что абхазы в Турции с момента создания республики живут в гармонии с другими этническими группами Турции. Стоит отметить, что абхазы были трудоустроены как в государственном, так и в частном секторах, не сталкиваясь с какой-либо негативной дискриминацией, включая высокопоставленные должности в правительстве, и в настоящее время в школах Министерства национального образования предлагаются факультативные курсы абхазского языка. Хотя эта положительная практика ценна, она не означает, что у абхазов в Турции нет проблем с реализацией своих прав, отметила Эльчин Башол. В этом контексте исторические и гуманитарные связи абхазов Турции с их прародиной Абхазией разрываются из-за существующего политического кризиса, уверена представитель Кавказского культурного центра. В частности, она подробно остановилась на проблеме транспортной коммуникации. Трансфер или поездка в Абхазию может осуществляться только через Российскую Федерацию, но не через Турцию, что делает ее практически невозможной из-за визовых требований и высоких транспортных расходов, отметила Башол, выступая на форуме. Цитата. «В результате абхазы в Турции не могут связаться со своими родственниками, сохранить родство, построить и поддерживать экономические отношения, и культурные связи составляют неотъемлемую часть их самобытности. Кроме того, имеется существенная проблема с признанием документов Абхазии», отметила она. Многие абхазы не смогли зарегистрировать своих новорожденных, не смогли присутствовать на похоронах своих родственников в Абхазии или лишились права на образование. Это серьезный барьер для социальной интеграции абхазов, считает Башол.
Также Башол озвучила свое предложение по решению проблем, с которыми сталкиваются абхазы в Турции. В частности, как необходимые меры были отмечены: восстановить ранее существовавшее паромное сообщение между Трабзоном и Сухумом, чтобы облегчить сообщение между Турцией и Абхазией, возобновить работу мобильных консульских услуг, которые ранее были реализованы в Абхазии для документов, связанных с рождением, смертью, браком и образованием. Таким образом, подводя итоги этим двум выступлениям, можно отметить, что довольно важным моментом стало то, что на форуме ООН по вопросам меньшинств представителями нашей диаспоры в Турции были довольно четко обозначены те проблемы, которые существуют с нарушением прав абхазов и черкесов. И, наверное, в связи с этим стоит отметить, что было бы отлично, если с таких высоких трибун о существующих актуальных проблемах получили бы возможность высказываться как представители нашей диаспоры, так и представители Абхазии, живущие в республике. К другим темам. Бывший советник главы Офиса президента Украины Алексей Арестович назвал 3 возможных сценария развития военного конфликта с Россией в 2024 году. Первый вариант предполагает, что Россия, Китай и США придут к соглашению о прекращении военной операции. Этот сценарий для Украины был бы уже не войной, но и не миром, заявляет Арестович, в том числе из-за того, что при такой обстановке иногда бы нарушалось прекращение огня, отмечает он. Кроме того, вернувшиеся домой военнослужащие ощутят на себе экономические проблемы, столкнутся с безработицей, а также начнут считать, цитата, соседей, которые не уходили на фронт. Это, как считает Арестович, может привести к третьему Майдану. Во втором варианте говорится о продолжении боевых действий. Запад будет, как и прежде, поставлять Украине вооружение, однако украинская армия потерпит поражение на нескольких участках фронта, после чего начнутся внутренние конфликты. Мы начнем кидаться друг другу в глотку, искать виновных, и все это будет происходить в условиях военного положения, объяснил Арестович. Третий вариант Арестович называет сказочным и относит его к области фантастики. Если следовать этому сценарию, то Запад должен поставлять Украине оружие и другую необходимую помощь в огромном количестве, благодаря чему ВСУ смогут пойти в новое наступление. Но, честно говоря, я не вижу положительного сценария для Украины в 2024 году, подытожил Арестович. А в недавнем своем видео еще и отметил, что, цитата, «поставил не на тех». В сегодняшней нашей передаче эти темы мы обсудили с политологом Бесланом Хагба. Здравствуйте, Беслан Алексеевич. Хотели бы обсудить с вами несколько тем, которые актуальны на этой неделе. Во-первых, это вот форум Организации Объединенных Наций по вопросам меньшинств. Как нам стало известно, там выступали представители Турции, в основном представители черкесов в Турции, представители абхазов в Турции, говорили о правах меньшинств, имея в виду, конечно, проживающих на территории Турции. И в частности, очень много говорили об открытии там прямого морского сообщения между Турцией и Абхазией, о каких-то таких вопросах, и подошли к этому с точки зрения прав человека. Вот ваш комментарий по этому поводу, и, может быть, предварительно вы нам расскажете, что это вообще за форум. Сначала необходимо подчеркнуть, что постоянно действующего органа для работы с национальными меньшинствами вообще нет. ООН, я имею в виду. А вот такие форумы, съезды, конференции иногда с представителями ООН проводятся. Но знаете, вот о чем вы говорите, я понимаю, это такой форум, который прежде всего направлен, вообще такие форумы часто проводили, вам напомню, такие форумы часто проводили перед Олимпийскими играми в городе Сочи, между прочим, я помню. Понимаете, так, часто поднимают вопросы национальных меньшинств, придавая такую политическую окраску, направленную против какой-то страны. И надо иметь в виду, что вот и вопросы черкесские, вопросы так называемые, вопросы вообще национальных меньшинств часто поднимают и политизируют, и направлены эта политика прежде всего против России. И последние годы такой всплеск происходит. Я повторяю еще раз, постоянно действующего органа нет. Но и надо иметь в виду, что все-таки эти вопросы, которые поднимают, вопросы национальных меньшинств, языковые проблемы, вопросы культурного развития, разные конференции проводят, форумы. О значимости такого форума, о чем вы говорите, знаете, очень под вопросом, потому что все-таки в Турции почему такой вопрос поднимают? Вопрос национальных меньшинств для Турции очень актуален. Я имею в виду так называемый курдский вопрос. Они, между прочим, знаете, миллионы проживают курдов, они называют проблему национальных меньшинств. Они говорят, у нас такой проблемы нет.
Это было очень болезненно, турки воспринимают, политическое руководство Турции, когда говоришь о национальных меньшинствах, потому что вопрос черкесов, проживающих, когда вот такие вопросы поднимают, они говорят, что этот вопрос решен, потому что культурное развитие, политическое развитие, языковое развитие якобы решены. Я вам напомню, что вообще-то в Турции нет ни одного учреждения образовательного, культурного, тем более университета, института для черкесов, абхазов и так далее, для диаспор. Понимаете? Но вопрос курдов для них очень болезненный. Иногда такие вопросы поднимают и говорят, но если внимательно изучить, проанализировать, это все политика, прежде всего, направлена, носит такую антироссийскую окраску, прежде всего. Это было перед Олимпийскими играми, я помню, в городе Сочи, тогда очень бурно говорили, я помню, политика Грузии, кстати, по этому вопросу, черкесский вопрос, вопрос мухаджирства, вопрос политики России в XIX веке, актуализировать этот вопрос и направить против России, учитывая то, что происходит в мире. Я уверен, что я уверен, что пройдет 2-3 месяца, 4 месяца, мы про этот форум забудем, и никаких последствий она не будет иметь. Да, это совершенно верно с одной точки зрения, но с другой точки зрения, разве плохо, что какие-то важные вопросы поднимаются вообще на какой-то трибуне, где представители других национальностей, и даже, например, вот этого морского сообщения или признания Абхазии, и вообще еще раз как бы обозначается эта позиция. Даже если форум имеет всего лишь декларативный характер, что, в принципе, понятно, большая часть форумов имеет такой характер, разве в этом есть что-то плохое? Вы знаете, пожалуй, политическому руководству Турции, если они так заботятся о национальных меньшинствах, вообще-то, заниматься вопросами развития культуры языка, открыт университет для диаспор, школы национальные. Со дня вообще, понимаете, много говорят о национализме в мире. Но если такой провести сравнительный анализ вообще-то многие обозреватель отмечает, что ничто не может сравниться с турецким национализмом. А что вы говорите, вот какие-то экономические связи, морские связи, это вполне приветствуется, учитывая, что если это не вредит политике России по отношению к Абхазии. И это надо всегда фактор учитывать. Я повторяю еще раз, если какие-то связи экономические будут налажены между Турцией и Абхазией, это хорошо. Но когда это политизируется, это продносится таким образом, что, вот знаете, вот политика державная по отношению к национальным меньшинствам, якобы проводит Россия, это абсолютно неверно, мы это знаем. Я вам напомню, что вообще нет ни одной такой страны, где многонациональной, где столько университетов, Академии наук, национальных школ было бы вообще в какой-либо другой стране, как в России. Понимаете? Да, но, Беслан Алексеевич, там на самом деле звучала критика не только в адрес того, что вы сейчас говорите, или Российской Федерации, но и в адрес самой Турции тоже. Как раз они требовали от Турции открытия университета и школы. То есть... А это уже десятки лет. Десятки лет. Я помню даже, когда был Советский Союз, такие вопросы поднимались. Это очень болезненно воспринимают вообще в Турции и говорят, никаких национальных меньшинств у нас нет. По отношению к армянам, по отношению к курдам, по отношению к черкесам, абхазам, кабардинцам, кадыецам, ко всем народам, которые были депортированы в XIX веке. У нас вопрос решен. Это, знаете, вот когда даже республика образовалась, Турецкая республика, Ататюрка, это была, знаете, такая скрытая такая политика по отношению к национальным вопросам, чтобы снять этот вопрос окончательно. И, знаете, я скажу вам, это им почти удалось. Я не хочу много говорить сейчас о турецком национализме, вообще-то это можно просто взять и почитать. Я еще раз говорю, что по отношению к Турции есть претензии, но это, я уверен, что через 2-3 месяца все это забудут, оставят, и никаких последствий не будет иметь. Хорошо, перейдем к другой теме. Бывший советник президента Украины Арестович сейчас делает одно за другим интересные заявления. Даже видео вышло, где он говорит, что они выбрали не ту сторону и дает свои, скажем так, перспективы развития вот всего того, что происходит в специальной военной операции и как по версии Украины войны в Украине, да. И как вы считаете, вот о чем это говорит? Это говорит о том, что многие обозреватели отмечают, что та политика, которая проводит Запад по отношению к России, так называемое контрнаступление, она потерпела крах. Вообще политика по отношению к России потерпела крах. Все говорят, многие обозреватели, даже видные политики говорят, что все-таки нужно договариваться. Но как прийти к этой договоренности? Вот как раз Арестович об этом и говорит, что мы неправильный путь выбрали. Кстати, если послушать первые дни специальной военной операции Арестовича, знаете, Россия должна была распасться уже, по-моему, 1,5 года назад. Вот видите, как получается, знаете, вот такая двойственная, циничная политика некоторых политиков вообще в Украине, вообще на Западе привела к такой трагедии. Уже все видят, что вот эта политика потерпела крах. Но как выйти на какие-то договоренности с Россией?
с позиции, если даже не силы, а чтобы сохранить лицо на Западе. Знаете, это самая актуальная проблема, которая предстоит в ближайшие годы. Ведь это не так просто так сесть и решить вопрос. Да? Это очень сложно. Потому говорят, что если даже война будет продолжаться, все-таки на Западе понимают, что все-таки эта война проиграна, и надо вот какой-то союз заключить вот с Россией. Вот на каких условиях? Это все-таки зависит, знаете, от политики России, во-первых, какие будут итоги войны, это второе. И вообще-то не будем забывать, что на Западе многие события политические должны произойти. Например, выборы многих руководителей, например, в США. Это фактор, который может повлиять на финансирование специальной военной операции. Да, вот финансирование... Вы имеете в виду итоги выборов? Да, итоги выборов. И во многих других странах тоже. И потому, знаете, вот все отмечают, что эта война проиграна, но как выйти на договоренности, чтобы сохранить лицо, чтобы много вот, не получилось так, чтобы окончательно, безоговорочно Россия победила. Это самый актуальный вопрос, который обсуждается сегодня. Но, знаете, все-таки трагичная ситуация в том, что все-таки в ближайшие годы, наверное, война будет продолжаться. Это самое, вот, знаете, самое трагичное. И все отмечают, что, наверное, вот предстоящий вот в этом году, да, имею в виду, тем более в 2024, даже в 2025 году, вряд ли война будет остановлена. Но все-таки доверие к политическому руководству Украины теряется и со стороны Запада. И, наверное, какие-то последствия, какие-то интересные события нас ожидают уже в 2024 году. Но вот, как вы знаете, сейчас в Америке предстоят выборы, и традиционно геополитические, скажем так, стандарты у демократов и республиканцев разные. Да? И, допустим, сейчас произойдет изменение, да, вот, скажем так, власти, да, придут к власти другие силы, да, противоположные тем, которые сейчас находятся. Как вам кажется, вот это может повлиять на ускоренный вариант развития событий, то есть приблизить окончание военных событий? Вы знаете, если даже республиканцы победят, если Трамп придет к власти, допустим, да, не только Трамп, хотя многие отмечают, что, наверное, он все-таки может победить, да, у него преимущество, он вообще ведет по опросам, вряд ли все-таки такие корневые фундаментальные изменения вряд ли произойдут. Знаете, вот ожидать, когда что-то начинается, вот когда, я имею в виду по отношению к США, вот политика, она вот какие-то фундаментальные какие-то события, связанные с США, изменения вряд ли произойдут. Я помню, да, знаете, вот когда был даже Советский Союз, вот, например, если приводить санкционная политика, да, вот Россия говорят, да, необходимо отменить эту санкционную политику. Все говорят, что это невыгодно даже странам Запада. Я вам напомню, что в 70-е годы, связанные с политикой Советского Союза, была принята такая поправка Джексона-Веника. Советского Союза нет, но по отношению к России эта поправка до сих пор действует. Вы знаете, вот санкционная политика, все отмечают, что по отношению к России десятки лет будет действовать. И вряд ли какие-то изменения даже с приходом республиканцев произойдет. Но по отношению к Украине могут произойти, потому что все-таки в мире, знаете, все отмечают, что эта война очень невыгодна, во-первых, трагические последствия, много людей погибло, это первое, но невыгодно странам вообще в Европе, и в Азии, и вообще американцы тоже подчеркивают, что эту войну надо остановить. И потому возьмутся ли республиканцы, я сомневаюсь. Все-таки Трамп тоже был очень радикальный, я помню, когда был президент, настроен по отношению к России. Может быть, какие-то прагматические вот соображения, связанные с национальной безопасностью США, вообще политикой в многих регионах, может быть, какие-то последствия будет иметь его политика. Но что по отношению к коренному какие-то изменения произойдут. И вот пришел Трамп, война на следующий день становится, я в это не верю, честно говоря. Ну вот, кстати говоря, Арестович, когда сейчас давал интервью, он говорил о том, что один из главных сценариев, допустим, который он предрекает, это что США, Россия и Китай договорятся, и в этом случае Украине вообще будет совсем не сладко. Как он утверждает, как вам кажется, насколько это реально? И все заявления Арестовича и других политиков, вот это, знаете, отклики, вот это реакция на вот заявления западных стран, прежде всего США, все-таки финансирование этой политики будет, я имею в виду военных расходов, снабжением оружия, вообще финансирование этой политики, да, будет уменьшаться, вот, и это будет, потому что это, во-первых, влияет на экономическое вот, благополучие США и многих западных стран. Просто вечно находиться, вот, да, финансирование
финансировать эту политику невозможно, как отмечают в США многие обозреватели. Потому это, кстати, теряет популярность. Знаете, если сначала этой специальной военной операции преподносили, что это направлено против державной, так называемой политики России, это приветствовалось, но, знаете, последние годы, особенно месяцы, уже видно такая тенденция пошла. Все-таки многие отмечают, почему должны вот эту войну финансировать вот налогоплательщики США, да, граждане США. И это, знаете, будет иметь последствия. И, наверное, какие-то будут вот, поддержка со стороны США, но, как это раньше было, вряд ли это будет иметь место. Но я думаю, что все-таки вопрос остановки вот, войны, какие-то переговоры, я надеюсь, что все-таки в 2024 году начнутся. Независимо, кстати, до выборов вполне возможно. Потому что это влияет и на репутацию, кстати, действующей власти, например, Демократической партии президента США. Вполне возможно, даже весной, отмечая многие какие-то связи будут налажены, а может быть, какие-то тайные договоренности тоже ведутся. Мы об этом не знаем. Вполне возможно, что такие события произойдут. Имеете ли вы в виду, что, допустим, американские налогоплательщики, они же электорат, который будет избирать будущего президента, устали платить за эту войну, и они, возможно, уже сейчас произойдут какие-то изменения прямо перед выборами? Знаете, вот что касается электората, вообще в США, вот события, которые происходят за океаном, это их мало всегда волновало вообще. Я помню, может быть, какие-то вьетнамские события, но это же было связано с собой с США, потому что это была война. Ужали, да. Да, а что касается всех остальных, где принимал участие США, например, балканские, вот когда они бомбили, да, в других кризисных регионах, это не такой отклик вызывает, как в Европе, да, и в других странах тоже. Хотя какой-то серьезный фактор рассматривается. Потому какие-то договоренности, наверное, ведутся между западными странами, прежде всего США и Россией, чтобы выйти на какие-то договоренности и наладить связь. Я вам напомню, что вообще-то после того, как началась специальная военная операция, между прочим, никаких встреч не было на уровне политического руководства, даже на уровне Министерства иностранных дел, госсекретаря между Россией и США. Вполне возможно, какие-то встречи произойдут. Я вам напомню, что вот недавно, когда двадцатка так называемая собиралась, Лавров не был против встречи с Блинкеном, он отказался. И причем так было заявлено, что такая трусливая, трусливая такая реакция была со стороны политического руководства США. Так было заявлено, это слова Сергея Лаврова. Но вполне возможно, какие-то встречи произойдут. Все-таки я вам напомню, еще раз хочу напомнить, что все-таки эта война становится все более и более непопулярной даже среди электората США. Об этом говорят все опросы. И потому на какие-то договоренности вполне возможно выйдут. Но остановить войну это очень будет сложно в 2024 году. Понятно. Беслан Алексеевич, спасибо, что пришли и ответили на наши вопросы. Благодарю вас. На этом у нас сегодня все. Будем продолжать держать руку на пульсе событий. До новых встреч в эфире.